Ну, так-то посмотреть, я, конечно, уже около берега моря, еду вот как бы по берегу. Однако выглядит берег моря здесь вот так вот. Что-то ничего не видно. Едем дальше. А вот и море. Ну, в настоящий момент дорога офигенная, то есть, в принципе, тут можно валить 80 без проблем. Единственное, что пыльно и много всяких чайников, которые мешаются на дороге, поэтому лучше не гнать. Бабочки, стрекозы, много их тут, красота. Попробуем дойти к воде. Тут вон типа камушки лежат. Класс. Хорошо-то какая. Следы всякие на песке. Вот интересный след от змеи. О, кто-то ехал на Гудриче МТшном. Водичка мутновата. Но теплая, елки-палки. Теплая прям вообще, можно не вылезать, наверное. Красота.